Ты застал меня врасплох. Не успеешь ее отдраить, как она снова вся в грязи. Может, выпьем по рюмочке после работы? Но сейчас идет дождь. Надеюсь, Айтер выживет. Он один из самых преданных солдат. Лучший выбор! Как так вышло? Новый турнир в мясорубке. Рыбий глаз растеряет. Еще раз сначала. Уж этот маленький отрывок вы можете запомнить. Сеньор Антон, вид у вас плохой. Или Елена к тебе Сеньор Антонио? Есть из чего выбрать. Эта штука никогда тебя не подведет. Сеньор Антонио, вид у вас плохой. Печетесь слишком вы о благах мира. Да, правильно. Кто их трудом безмерным покупает, теряет их. Я просто дурачусь. Вы идеально подходите друг другу.
скоро встреча в закусочной. Присоединяйся. Хорошо. Теперь ты. Я мир считаю. Я мир считаю, чем он есть, Грациано. Мир — сцена, где у всякого есть роль. Моя грустна. Очень хорошо. А теперь ты, Грациано. Мне ждать роль шута. Мне дайте роль шута. Пускай... Пускай... Пускай от смеха. Пускай от смеха буду весь в морщинах. Ты Эйден? Тебя ждут. Проходи, встреча в VIP-кабинете. Атмосфера дружеская. Прямо, блядь, как ужин на Рождество. Кем ты себя возомнил, лжец? Успокойся, Джек, пока тебя не хватил удар. Этот план дерьмо? Предложи свой. Я предложу. Ничего не делать. Это гораздо проще. Командир, не пора ли поставить к стенке эту мразь? Ого! Псы начали гавкать. Похоже, мне нужно лучше вести себя. Эй, остыньте. Вы позвали меня что-то спланировать? Эйден, это чертежи телебашни. Если подадим туда электричество, то сможем восстановить связь. Люди в городе узнают о нашем успехе и смогут прийти и помочь нам. Значит, вы планируете транслировать пропаганду? Все, что поможет нам отбиться от ренегатов. Когда мясник увидит, насколько мы сильны, он отступит. И войны не будет. Впрочем, сначала мы должны кое-что сделать. Видишь здание? Это подстанция, питающая весь район. Если ее запустить, мы сможем запитать телебашню. Мои люди уже идут туда. Первый шаг — обезопасить периметр вокруг телецентра. Мои люди займутся. Выдвигаюсь, сэр. Конечно, Роу. Удачи. Мы не подведем вас, сэр. Будем стараться. Тебя спрашивали, Вершбовские? Шевели жопой, нас ждут. Еще раз ты так заговоришь со мной перед моими бойцами, я возьму нож и отрежу тебе хер! О, представляю, скольких раздавит горе. Заткнись! Мы не могли бы снова вернуться к плану? Спасибо. После того, как щенки Джека захватят вход, мои люди принесут лампы и обустроят форпост. А потом, если все пройдет гладко, а так определенно и будет, поскольку автор плана сам главнокомандующий. Нарываешься. Ты включишь лифты и поднимешься наверх. А на крыше ты подключишь передатчик к антенне. Понятно? Говорят, что это очень опасное место. И не говори. Опасное? А какое место тут не опасное? Идут наши лучшие люди. Ты будешь работать с Роу. Пусть он и заноза в заднице, но на него можно положиться. Если что, я на связи. Ко всему зданию будет подведено электричество, а люди Роу осветят периметр лампами. Понятно. Видишь, Хуан, вот так нужно выполнять приказы. Или идти на верную смерть. Но это не я рискую своей головой. Встретимся у телебашни. Нас ждет очень важный день. Да, великий день, чтобы умереть. Порой, если не ложусь допоздна, Эйден, я слышала, что Джек и Хуан пытаются втянуть тебя в какое-то дерьмо. Жду в закусочной. О, решила отдохнуть от убийств и навестить меня? Просто пытаюсь уберечь тебя. Что хотят эти психи? Попросили меня забраться на телебашню. Что? Сукины дети. Знаешь, что это за место? Самое высокое здание в городе. Но я смогу. Ненавижу этих уродов. Роу, Мейер, они нормальные. Но Джек и Хуан всегда готовы ударить в спину. В
чем дело? Да ни в чем, кроме того, что там Фрэнк потерял ночных бегунов и ногу. Джек и Хуан скормят тебя зараженным волкам ради своих целей. Ты просто их инструмент. Ёбаные маньяки. Все в порядке. Джек сказал, со мной будут миротворцы. А Джек случайно не сказал о тварях, что там живут? Я знаю, что это опасно, Луан. Но я должен. Слышала там такое, что никто никогда не видел. Точнее, чтобы видел и выжил при этом. Похоже, ты напугана. Конечно, я напугана, Эйден. Ой, какая ты заботливая. Пошел ты. Послушай, Фрэнк уже пытался сделать то, что планирует Джек. Это закончилось трагедией. Не веришь? Сам у него спроси. Эйден, вход на телецентр под нашим контролем. Ждем только тебя, лентяй. Эйден, ты там? Поговори с Фрэнком, Эйден. Пожалуйста, не делай этого. Эйден, ответь. Ладно, поговорю с Фрэнком. Спасибо, Эйден. Это будет правильно. Роу, тороплюсь изо всех сил. Дело есть. Быстрее, Эйден, мы тебя ждем. Как дела, Эйден? Слышал, в метро есть секретные линии. Одна ведет из... Фрэнк, ты живой, друг? А? Рейвик? Я ж, бля, просил меня оставить в покое. Это я, Эйден. Кто? А, это ты. Что надо? Расскажи мне о телебашне. У нас тогда почти вышло, Эйтан. Почти вышло. Что бы ни говорили другие, у меня и правда был хороший план. Надежный план. Но это была бойня, Эйдан. Бойня. Фрэнк, как мне забраться на крышу? Мы зашли внутрь не в полном составе. Ублюдки. Если бы им хватило верности остаться со мной. Но один засомневался. Из-за него другие заблудились. Кто это был? Иуда. Вот кто. Если бы не Раф. Прошлое мертво, как говорят. Важно только то, что это был конец ночных бегунов. Ладно. Но как попасть на крышу? Ты не можешь. Никто не может. А теперь иди нахуй. Какого... Фрэнк, возьми себя в руки. Луан просила узнать о телебашне. Зачем тебе? Я себе... Негаты убили несколько детей. Кто остановит этих нелюдей? Эйден, что-то не так. Я потерял связь с парнями на подстанции. Что происходит? Не знаю, но электричество отключилось. Часть моих парней уже в башне. Ты ближе всех. Проверишь? Конечно. Займусь.
Эйден, отряд еще в здании. Нам нужна энергия. Срочно, черт возьми. Тут полно ренегатов, Роу. Но я с ними разберусь. Роу, я разобрался с ренегатами. Молодец, Эйден. Запусти подстанцию. Быстрее.
Ого-го! Мощность растет! Спасибо за помощь, шавка миротворская. А теперь свали отсюда. Нет, это вам лучше уйти. Или... Угрожаешь? Я уже весь просто трясусь от страха. Парни, думаете, он будет визжать, как свинья? Как и его дружки? Давайте это проверим. Эй, Роу, все включено. Я сказала, что если он будет меня преследовать... Роу, слышишь меня? Слышим ли мы тебя? Здесь все сверкает, как блядская елка. Все целы? Да, парни отправились вглубь здания. Скоро все будет под нашим контролем. Топай сюда, пора мышцы размять. Уж лучше бы это так и было. Роу уже ждет тебя, Пилигрим. Открой этот ебаный лифт! Сколько времени надо, чтобы открыть одну дверь? Поймаем на воровстве, лишишься руки. Порядка недобитых без других законов. Электричество преобразило это место. Но лифты все еще не работают. Похоже, они обесточены. Здание было отключено много лет, да? Стоит проверить оборудование. Ты, блядь, не гений случаем? Для этого и нужен отряд в темной зоне. Они ищут электрощитовую в башне поменьше, что соединена с этой. Когда мои люди включат лифты, мы поднимемся и... Сука, бля. Это Роу. Свет снова погас. Командование говорит, подстанция подключена. Это должно быть здесь. Леон, в главном зале темно. Что у тебя? То же самое. Мы снова в темноте. Проклятье, живы уходите оттуда. Слышишь, Леон? Мы все еще ищем. Бросьте все, уходите, живо! Леон, Леон! Сука, нужно к ним. Я с тобой. Они пошли по коридорам А и Б. Я пойду по А. Ты через студию звукозаписи. Ага. Хорошо. А теперь нужно их вытащить, пока не стало слишком темно. И будь осторожен. Мертвецы нам не нужны. Леон, держитесь, мы идем. Надо бы раздобыть новое оружие. Это уже износилось. Сюда, Эйден. Это коридор Б. Удачи. Она понадобится? Вот, возьми. Тебе это пригодится больше.
Роу, я в вестибюле. Понял, не жди меня. Эти суки меня отрезали. Их больше 20. Возвращаюсь в главный зал. Должен попасть в подвал через машинное отделение. Щитовая внизу. Ты Леон? Так написано на моем жетоне. Где остальной отряд? Их убили. Сраные летуны. Так и заканчивается моя история. Не говори так. Есть еще выжившие? Смотрю, ты оптимист, да? Крис смог вырваться, пошел туда. Думаю, он отключил свет. Верни электричество. Только так можно запустить лифты. Терминалы в подвале, которые соединяют обе башни. Прошу, передай это письмо моей жене. Она на корабле. Конечно. Положись на меня. Побудь здесь. Я найду Криса. Роу, я знаю, что с энергией. Я разберусь. Соединю терминалы и восстановлю подачу. Нашел кого-то из моих? Только Леона. Возможно, Криса. Остальные погибли. Мне жаль. Что ж, будь осторожен. Мы не можем потерять и тебя. Крис? Роу, я на месте. Но электричества нет. Сука. Проверь предохранители. Крис? Роу, я на месте. Но электричества нет. Сука. Проверь предохранители. Держитесь на расстоянии 2 метров от других. Закройте рот и нос. Не забывайте часто мыть руки. Вирус может распространяться по воздуху, при поверхности или при прямом контакте. Принимайте пищу только после того, как прогреете ее до температуры выше 100 градусов по Цельсию не менее 2 минут. Напоминаю вам, для безопасности вас окружающих, пожалуйста, держитесь на расстоянии 2 метров от других.
Закройте рот у нас. Вирус может распространяться по воздуху. Через возможности неустановленного кода. Принимайте препятствия после того, как прогреете до температуры выше 100 градусов по Цельсию. Не меньше. Роу, по-моему, я все включил. Возьми кабель в щитовой и уходи оттуда. Надеюсь, сработает. Так, лифты работают. Получилось. Есть. Тебе вручали медали? Никогда. Я вырежу тебе одну. Без картошки. Нужно разбить временный лагерь. Жду тебя на 8-м этаже.